потому что покрытия, полученные этим методом, они хорошие, удовлетворяют самым большим требованиям. Однако современные условия требуют не только качественного покрытия, но еще и производительности метода. А производительность метода магнитронного расстояния пропорциональна току И Известно, что в магнитронном разряде при превышении тока некоторого физического значения происходит переход в круговой разряд. При этом механизм народа и мишени изменяется. Характерная особенность другового разряда является наличие катодных пятен, которые генерируют катодный факел, то есть сверхзвуковую струю, частично ионизованного катодного пара, то есть большим процентом содержания капельной фазы. А наличие капель уже сильно ограничивает применимость патологета. Более того, катодный факел обладает хорошей проводимостью, и он попросту закорачивает ну, изучение режимов работы магвидона распределенной системы проводилось с использованием стандартных МРС диаметром мишени 9 мм МАК-5. Для исследования временной динамики тактикальной разряда данная МРС была запущена в импульсном режиме. Для этого был изготовлен блок питания. Яркостного типа с запасом энергии 1000 джоулей который обеспечивал подачу на ток-смартфона из большего отрицательного напряжения до 3 кВт и регулировку тока до 5000 А. Длительность импульса холостого хода составляла 2,2 секунды. Учитывая, что время установления стационарного разряда в составляет 10 минут 5, можно считать, что даже при таком питании у нас разряд стационарный. Исследование показать, что в зависимости от давления и в меньшей степени от расстояния на существует два режима работы магнитного распределения. При пониженных давлениях на, давления. на электродах разряда от в течение всего и сохраняется высокое напряжение. Что говорит о том, что у нас горит магнитронная разряд. Однако при повышении давления в начальный момент времени зажигается такой же магнитронный разряд с параметрами 900 вольт и 70 вольт Однако высокое напряжение на электродах сохраняется не только. В данном случае 0,1 миллисекунды. А затем следует срыв напряжения до значения 10-50 вольт и возрастания тёплых. Вывершены ограничиваемые суммарно сопротивления подрядного промежутка, схемы питания подводящих проводов. При этом на поверхности катода наблюдаются ярко светящиеся перемещения определяет зону выработки мишени. Именно конфигурация поля определяет характер и интенсивность потока завязанных нейтральных частиц на обрабатываемую поверхность, а значит температурные нагрузки на обрабатываемый ответ и качество собственно осаждаемого покрытия. Вообще говоря, контрольный разряд выглядит как кольцо плазмы, светящееся на мишенью магнитона в арочном магнитном поле. Для простоты нашей физической модели давайте будем полагать, что наше арочное поле создается током протекающим кольцовым проводника, который расположен под мишенью. А кольцо плазма можно промоделировать проводником полукруглого течения, в котором, собственно, протекает дрейфовый ток который сейчас рядом с током, вот этим вот соотношением в обратном на на левом листе показана суперпозиция статического вакуумного поля и поля генерируемого холодский током длищеной 15, 15 видно что конфигурация поля уже стала несимметричной относительно центра арки но если пропустить холодский ток дрежиной уже 45 но магнитная конфигурация теряет свои удерживающие поле, разрушает разряд из режима разряда в потеречном поле переходит в режим в продольном поле. Вот почему и происходит пробой. До сих пор, до сих пор. <клёк -клёк> проблема дугогашения решалась с помощью использования источника питания с резистивным ограничением разрядного тока до величины ниже образования зона какого-то То есть никакой речи о повышении производительности и не Либо использовали электронные схемы отключения напряжения питания разряда при стрельбе в дугу с последующим поджиганием опять магнитного разряда. Такой подход позволяет лишь частично решить проблему дугогашения, поскольку, поскольку он направлен в основном на защиту амбитрозных блоков питания, не рассчитанных на работу с большими токами. И попытка все-таки поднять ток разряда приведет к постоянному срабатыванию системы срабатыванию блоков питания. Увеличивать отродное поле нет никакого смысла. Поэтому мы предлагаем увеличить сопротивление разряда промежутка при помощи наложения дополнительных на ножка поперечного магнитного поля. Для этого мы разработали и создали продольную планарную напряженную распределительную систему с размером мишени 45 на 180 мм, у которой анод, охватывающий сопротный пол, помещался в дополнительные магнитопроводы, построенные магнитами. Здесь показано поперечное течение, когда она на, на распределительной системе и рассчитанное вакуумное физическое магнитное поле. Это с обычным боном а это с дополнительными анодными магнитопроводами. И что действительно возникает сильное поперечное трианодное магнитное поле. Более того, почти все разумные магнитные в линии теперь перехватываются на данный внешний магнитопровод, что обеспечивает исключение электронной бомбардировки, обрабатываемого образца. Здесь показаны расчетные распределение на магнитного поля по первичному течению В у нас такие аноды. Красная кривая для полого анода, черная для э, внешнего магнитного поля. Действительно видно, что возникает сильное переносное магнитное поле, а собственно поле надо оставляем на мячей, Изменяется не очень сильно. Хорошо, можно и все. Включили померить на левом графике вольтамперные характеристики обычной МРС с голым водом, здесь вольтамперные характеристики МРС с дополнительным трионодным магнитным полем. Что видно? Видно, что при пониженном давлении разряд либо вообще не зажигается, либо горит нестабильно, особенно в области малых разрядных токов. Оно и понятно. Появилось дополнительное поперечное магнитное поле, то есть дополнительное сопротивление для в диапазоне малопрограммных токов в прионодном поле, которое обеспечивает стресс в том же самом направлении, что и при поле, в поле, выкарается дополнительный разряд магнитронного типа, что и отражается на этих вот анкерах. Но в диапазоне больших программных токов анкеры выше. Вольтамперные характеристики, что МРС с голым анодом, что МРС с дополнительным анодным полем, не отличаются. То есть данный метод не изменяет характеристик работы магнетронно-распределительной э, дискотеки. Поставили такой анонс на боевой магнетрон. Вот с размерами, видите, есть еще у нас боевой? Да, Не у нас, к сожалению, у нас нет. Что вон там сейчас. — Заявительный удар. И мишель здесь была изолирована. Самый продливый материал путь перехода к другому. Вот затем за характеристикой. Да, данный манипон был оснащен с очень мощным источником питания, мм, то проканальный, чтобы она их позволял поднимать. При вот. голом ноги. При достижении доллара 23 ампера, и то это в самых лучших случаях, когда мишень хорошо не было. Выше просто происходили постоянные погоды и срабатывали системы защиты наш защищенный магнитным полем анод. Да, напряжение где-то больше 50, но даже при токах существенно превышающих 23 ампера, никаких дуговых пробоев нет в магнитанке. И, собственно, ток разряда ограничивался только лишь возможностями источника Скоро 40 ампер стационарий, это и так не мало. Но материалы бывают различные, неприятные, в частности, о людине, которые очень быстро объясняются. этой целью, этой если все-таки возникают случайные пробои. Целесообразно использовать эффект движения катодного копья в перечному магнитном поле, вдоль зоны эрозии. И применять специализированный анод, в котором только приемные поверхности чередуются с, ну, скажем так, изолированными либо прикрытыми охраной. При этом катодное копье двигается вдоль зоны эрозии и привязавшись к только поверхности анода, будет двигаться, сколько шнур будет двигаться и, собственно, сам разорвется. В этом случае, в этом случае обеспечивается не только эффективное предотвращение образования, но также еще и эффективное самопогасание других, если эта все-таки возникла. И вот, с применением ну, либо возможность иметь источника питания, либо, вообще говоря, температурными характеристиками мишени. Вот на этой фотографии показана эта же алюминиевая мишень, когда мы очень увлеклись перенаточными режимами. Нам очень понравилось, мы начали гонять магнетрон гидрону, да. большой ток, и через 10 минут мы расплавили нашу алюминиевую мишень. Видно, что алюминий расплавился и собрался в шарик. Бежал. Понятно, что это был магнитронный разрез, потому что Уголы кого развязан расслабиться, а решение делать можно. Так что ж, нельзя больше увеличить то, а если хочешь. Здесь нам поможет все-таки импульсный режим работы. <coughs> Действительно ли поможет импульсный режим работы и избежать вложения материала? Но есть надежда, что период между импульсами подачи напряжения, как я идет нагреваем период между ними будет идти процессы

то есть на нем напряжение и пульса Результаты расчета. Остаток временное распределение температуры при поверхностном слое мишени толщиной Длинная, Большая, ваталь, и, по миллиметра при импульсном подборе тепла поверхности длительное число микросекунд больше смысла лишь на 560 на метр квадрат. И на следующем остывании в течение 200 секунд, что соответствующее подъем повторение импульсов 50 герц. Видно? Видно что постепенно, конечно же, объем мишени прогревается, но его температура не достигает температуры плавления. Тогда как поверхность -то температура в момент импульса подачи напряжения имеет быть высокие значения. Высокие значения. Технологические испытания показали, что при импульсном режиме этого, Скорость осаждения <отождественного напряжения>, по существенно увеличивается. Это означает, что существенно возрастает масса переноса вещества, материала мишени на обрабатываемую поверхность. Судя по всему, <coughs> судя по всему <coughs> происходит переход от простого <coughs> ион-атомного распыления мишени в режим, плюс еще, режим так называемых тепловых циклов, <coughs> то есть расплава <coughs> и испарение микроострей широковатости поверхности мишени. Здесь <coughs> примерный <не> график, экспериментальный. <coughs> масса переноса меди, в в единицу времени от сока разряда мишени. Ну вот эти вот 23 Спец, а, то, что людей. Понятно, что это тортик поциональных режим а выше. источников питания таких нет. То есть выше 23 метров а, это уже импульсные режимы работы магниторных сетев. Как видите, масса перенос в импульсе существенно увеличена. Таким образом, экспериментально обнаружено. где далее разряд. Сначала нарезается магнитованный, на и только потом он может... Ну, а если все-таки пробои возникают, то целесообразно применять еще не только магнитоизолирование, но еще и экстремирование которое будет не только препятствовать зубообразование, но и эффективно став, а гасить Ну, а если перейти еще и то можно, ну, практически неограниченно увеличивать ток магнитного разряда без перехода в руковой режим, а значит, получать высокие значения переноса массы вещества Я обрабатываемом поверхности. Спасибо. Такой То есть, как вот эта схема повлияет на качество обработки э, пластины? Электроны сядут неоднородные из-за магнитного поля на пластину, зарядят ее, потянут туда ионы. Ну и все. Да. А, магнитное он поле, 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 да. поле, поле, они не пойдут, они... а Они уйдут То линии они придут и зарядят там. А, или как <свят> <в поле, свят> <на> обрабатываем <поле, свят> А Ну нет, здесь и <свят> Ну, как-то не очень меня убедило механизм перехода магнитронного круговому. Почему? Потому что магнитронный разряд это разряд, в котором есть катодный слой. В катодном слое лармор электронов намного меньше. Только перенос там вторичные там электроны и ионы. Ионы выбивают вторичные электроны, и, а быстрые электроны идут в разряд, и пока доходят до анода, они идут. Это магнитронный разряд. В этом случае у вас есть слой, катодный слой. При увеличении тока, естественно, катодный слой уменьшается. Увеличивается поле на аноде. Есть критическое поле, 100 кВт, все мы знаем. Так? Как только оно становится больше, начинается автоэмиссия. Переходит только перенос объема меняется на электронный. И возникает уже другой результат, дуговой. поэтому тут не тепловые вещи главные, а главная физика вот такая. А ну и потом важна плотность. Вы оперировали мощными цифрами, там амперы, амперы. Важно не амперы, а плотности. И именно плотность тока, которая идет на катод, она и определяет, в один раздаж. Какая у вас плотность тока, кстати? Плотность тока высокий. я сказал, при пониженном давлении, переходы не происходят. Плотность Присо тока какая? Плотность тока, ну где-то, наверное, седьма, я, где 10 ампер... Нет, ампер. на сантиметр. Вот такие плоты, это гигантские плоты. Извините, такие, это, я, не верю. Я не верю, такие плоты в магнитроне. Все магнитроны назад, это ну, 100 миллиампер Ну да, в но вы... Ну что, вы что, проверьте, что это проверьте, потому что вы сказали 5000 ампер, да? Даже вот так. А площадь какая? 10 сантиметров? Да. 10 сантиметров, да? 10 сантиметров, да? да. Так тогда да. это уже 5 на 10 во второй ампер а сантиметр, когда, а не 10 в седьмой ампер. То есть вы загнули Сколько? Пять полярств? Пять полярств. Не тепловые, а физические процессы, слои определяют разряд. Тепловые определяют область таяния и т.д. Тип разряд определяет типы листьев и т.д. Если происходит механизм смены листьев, то вот такой смена типа разряд.